Обожаю лес. Такой калм, релакс. Вообще-то не calm, а calm. L не произносится. Ау, ты слышишь меня? Тишина, птички поют. Эх, мечта. Наташа, подай сосиски. Что подать? Ну, chicken sausage. Вообще-то это sausage. Так, кто готовит, тому виднее, как называется. Ладно, несу. Что-то холодает. Наташа, принеси мне бланкет. Ты точно знаешь, чего хочешь? Вот, бланкет набрось. Это blanket. Учи произношение, а то так и замерзнешь неграмотным.